Мой вертикальный пылесос превратился вот в такого мини-помощника, которым я могу спокойно убирать мягкую мебель, которая вечно просто после того, как ребятишки покушают. Легко от пыли можно пылесосить в любых местах, даже там, где обычная щетка бесполезна. Я живу в своем доме, и пыли тенет в углах, особенно потолка, бывает частенько. Теперь есть чем быстро убрать там, где раньше обычный пылесос не годился и не справлялся.